Всем привет! Приветствую вас на своем канале. Спасибо всем, кто подписался на мой канал. Итак, сегодня я предлагаю вам связать вот такую милую куколку. Вот смотрите, у нее шортики есть. Такие красивые ботиночки. И вот она небольшая, видите? Вот если брать по моей руке. Забыла я ее померить. Ну, где-то, я думаю, сантиметров 25 примерно. Потом померяю, и тогда вам точно скажу размер. Эта куколка связана из пряжи, 55% хлопка и 45% полиакрил. Но платьишко и ботиночки я вязала из 100% акрила. Вот такая получилась девочка. Думаю, что у вас тоже возникнет желание связать такую красоту с кудряшками. Итак, основное описание, что нам понадобится, я оставлю под видео. А сейчас просто хочу поговорить с вами о цветах пряжи. Цвета пряжи вы выбираете совершенно любые. Ну, конечно, за исключением цвета тела. Ну, хотя, если вы хотите связать темную девочку, то можно использовать темные нитки. Поэтому это все на ваш выбор. Основные цвета — это волосы, тело, ну и трусики. Опять же, может, вы не захотите вязать это белым цветом и свяжете это каким-то другим. Но главное еще и не в этом. Главное в том, что сегодня у меня будет очередной эксперимент. И я буду вязать сегодня куколку из плюшевых ниток. Точно такую же, но из плюшевых. То есть по этой схеме, но из плюшевых ниток. Хочу вам показать. Вот, как всегда, для сравнения. Вот я связала, видите, уже одну ножку. Если мы посмотрим ножку у этой куколки и ножку, какая получается из плюшевой пряжи. Эту куколку я вязала крючком номер 2. Здесь я вяжу крючком 3,5. Что касается цвета, видите, вот здесь у меня будет такой бирюзовый, наверное, не знаю, как его правильно назвать, этот цвет. Пока ботиночки я вяжу таким. Дальше я посмотрю. И не решила я с цветом волос. Хочу связать, ну, какой-нибудь другой цвет волос у плюшевой куколки. Итак, поэтому пряжу выбираете сами. Теперь у вас есть выбор: либо маленькая куколка, либо большая. Что получится из плюшевых ниток и сколько их израсходуется, я уже напишу в конце видео, потому что не знаю, потому что это эксперимент. Как всегда, мое любимое занятие. Итак, начинаем мы вязать с ноги. Такие ножки нам нужно связать с вами 2 штучки. Что прежде чем начать вязать ножку, вам нужно приготовить. Соответственно, пряжу вы выбрали, крючок вы выбрали. И нам с вами понадобится тонкий пластик. Еще небольшая такая, ну, не подсказка, я не знаю, может, кто-то этим уже пользуется. Видите, крышечка. Наверняка, ну, многие покупают в магазинах кто капустку, кто морковку по-корейски. И вот у контейнеров есть такие пластиковые крышечки. Они мягкие, очень хорошо вырезаются ножницами. И когда под рукой нет другого материала, то для подошв можно использовать вот такой пластик. Они бывают круглые, квадратные, разнообразные. У меня сегодня вот такая крышечка. Ничего страшного, потому что пластик пищевой. Все это чисто вымыто, высушено. Поэтому я думаю, что использовать в игрушках его можно. И как раз вот прежде чем начать вязать, приготовьте пластик для того, чтобы вставить в подошву, чтобы она у вас была плоская, для устойчивости. Ну, все основное я вам рассказала.
Поэтому приступим к вязанию. Начинаем мы с вами вязать с ботиночек. Поэтому выбираем цвет для ботиночек, туфелек, кто какой будет. И начинаем вязать. Либо в начальную петлю, либо в кольцо амигуруми. Я вяжу в начальную петлю, поэтому я делаю 2 воздушные петли. Мы провязываем 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Провязали. Второй ряд провязываем 6 прибавок. Прибавка — это 2 столбика в одну петлю. Я провязала первый столбик, второй — это у меня 1 прибавка. Довяжите еще 5 прибавок. Довязали этот ряд. В конце ряда у нас с вами должно было получиться 12 столбиков. Вяжем третий ряд. Провязываем столбик, прибавка 6 раз. Здесь я уже ставлю маркер. Столбик, прибавка. Столбик, прибавка. Столбик, прибавка. Столбик, прибавка. Столбик, прибавка. И последний раз столбик, прибавка. В этом ряду у нас с вами должно получиться 18 столбиков без накида. Вяжем четвертый ряд. Здесь мы уже провязываем 2 столбика прибавка 6 раз. Первый столбик, ставим маркер. Второй столбик, прибавка. Провяжите так еще 5 раз. Провязали. В конце ряда должно получиться 24 столбика. Вяжем следующий ряд. Провязываем 3 столбика прибавка 6 раз. Первый, второй, третий и прибавка. 1 раз провязали. Провяжите еще так 5 раз. Провязали. В конце ряда должно получиться 30 столбиков без накида. Следующий ряд провязываем 4 столбика прибавка 6 раз. Первый столбик, второй, третий, четвертый и делаем прибавку 2 столбика в одну петлю. Провяжите так еще 5 раз. Провязали этот ряд. В конце ряда у нас с вами должно получиться 36 столбиков. И сейчас, пока у вас круг свободен, вырежьте как раз подошву по размеру вашего круга. Потому что, когда пойдут убавки, уже будет неудобно его вырезать. Поэтому, пока у вас готов круг, вырежьте подошву. И продолжаем вязать дальше. Дальше следующий ряд мы провязываем 36 столбиков, но провязываем за заднюю стенку петли. Кто давно вяжет, понимает, кто нет, вот в серединку петли помещаем крючок и за заднюю стенку вытягиваем петельку и провязываем столбик без накида. Это для тех, кто не знает. И так весь ряд 36 столбиков. В серединку петли вытянули ниточку
провязали в серединку петли, провязали. Довяжите этот ряд самостоятельно. Довязали этот ряд. И далее мы также по 36 столбиков провязываем следующие 4 ряда. Будьте внимательны. С 8 по 11 ряд, то есть 4 ряда мы провязываем 36 столбиков без накида, но уже за обе стенки петли. То есть дальше мы вяжем как обычно за обе стенки петли. Вторая, третий, четвертый, пятый и так далее. 4 ряда по 36 столбиков. Провязали 4 ряда, вот что уже получается. И следующий ряд мы провязываем также 36 столбиков, но снова за заднюю стенку петли. Итак, крючок в середину петельки, захватываем нить и провязываем столбик без накида. Итак, 36 столбиков. Весь ряд мы провязываем за заднюю стенку петли. Вовнутрь петельки крючок, ниточку вытянули, провязали. Довяжите этот ряд самостоятельно. Провязали этот ряд, и сейчас у нас с вами будет смена нити на цвет тела. Обычно мы как меняем, да, последнюю петельку не довязываем, протягиваем в нее нитку и меняем. Сегодня я решила сделать смену нити другим способом. Значит, если вы хотите как обычно, то значит вот сейчас я последнюю петельку распускаю для примера вам. Вот последняя петля у вас, да? Берете ниточку, вытягиваете и все. И начинаете вязать следующий ряд. Я сегодня делаю по-другому. Поэтому я довязываю последнюю петлю и провязываю соединительный столбик. И ниточку я обрезаю. Я сделала соединительный столбик, ниточку подтянула. Покажу вам переход цвета, как это выглядит. Вот даже его теперь видите, вот здесь он, наверное, где-то был этим способом. Не так его заметно. Поэтому выбирайте, как вы будете заканчивать. Вот я сделала, если вы делаете таким же способом, соединительный столбик. Вот он у меня. Один столбик я пропускаю. И вот в этот столбик, получается второй от соединительной петли, я вытягиваю ниточку цвета тела. И делаю петлю. И дальше мы продолжаем вязать точно так же. Я буду вязать за обе стенки петли. То есть, видите, вот провязала 2. И теперь я вяжу под соединительный столбик. Ниточки ввязываем обязательно. Вот так это выглядит. И следующий ряд мы должны с вами провязать 5 столбиков, 13 убавок и снова 5 столбиков. Поэтому вот 3 я провязала, 3 столбика. Так, сейчас ниточки. 4 провязала, 5. И дальше у нас с вами уже идет 13 убавок подряд. За передние стенки петли делаем убавки. Мы
Провязываем так 13 раз. Первая убавка, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, одиннадцатая, двенадцатая и 13. Провязали 13 убавок, и мы должны довязать с вами 5 столбиков до конца ряда. Первый столбик, второй столбик, третий столбик, четвертый столбик и пятый столбик. Все, вот видите, ряд закончился, и такого сильного перехода не видно. Немножечко, конечно, заметно, но не так сильно. Следующий ряд мы будем провязывать с вами 8 столбиков, 3 убавки и довязывать 9 столбиков до конца ряда. Вот здесь повнимательнее. Здесь мы делали петельку, когда при переходе на цвет. Ее не пропускаем, провязываем столбик под нее, именно под эту петельку. Здесь тяжеловато, конечно, но возможно. Так, провязывайте 8 столбиков без накида. Провязали в этом ряду 8 столбиков. Дальше провязываем 3 убавки. Также за передние стенки петель. Первая убавка. Вторая. Так, самое главное не перепутать. Третья. И дальше у нас до конца ряда с вами должно остаться 9 столбиков без накида. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой и последний 9. Так, вот что уже видите, ножка у нас с вами, туфелька получается. Так, дальше. Дальше нам нужно будет поставить стелечку, приготовленную нашу, потому что иначе она потом не войдет. Если у вас пластик жесткий, то лучше было, наверное, и раньше это сделать. Все, вот я поставила стелечку. Проверяю, чтобы она была по размеру. Все подошло у меня. И дальше, опять же, у вас выбор. По схеме туфелька остается такая. Но мне как-то это не очень понравилось. И я сделала обвязку за стенки петель, которые у нас остались. И у меня туфелька получилась с таким вот как бы кантиком. Мне так понравилось больше. У маленькой куколки я делала то же самое с обвязкой. Для этого берем нить. Это кто хочет обвязывать.
берем нить цвета туфельки, находим ряд, где у нас с вами остались стенки от петель. Вот они. Видите, их видно, они как полосочка идут. Я вытягиваю ниточку, делаю петельку. И дальше соединительными столбиками я начинаю по кругу обвязывать. Просто соединительными столбиками вытянули петлю и петлю в петлю протянули. Вытянули петлю и протянули. Это для тех, кто не знает. И вот так мы делаем обвязку до конца ряда. Почему я делаю сейчас? Потому что пока ножка не набита, это намного удобнее делать. Можно сделать, конечно, ее и уже после набития ножки. Так, вот так получается. Поэтому я довяжу ряд до конца, и вы довязываете, если делаете обвязку. Вот я обвязала до конца. Теперь я ниточку обрезаю. Вот этот край, кончик нити, который от начала остался, я заправляю вовнутрь. Эту ниточку поддеваю под начальную петлю в обвязке. Так, крючок под петлю, ниточку продеваю под петлю. Теперь крючок в последнюю петлю в серединку, снизу в серединку. Так, захватываю ниточку и вытягиваю. Тогда будет не так заметно, где начинался и заканчивался ряд. Видите? И эту ниточку я тоже вытягиваю вовнутрь. И просто здесь завяжу узелок. 2 ниточки от обвязки. Все, и теперь никуда ниточка не денется. Вот такая туфелька. Конечно, мне вот больше нравится, когда она обвязанная. Так, туфельку мы с вами довязали пока на этом этапе. Ножку можно набить. Я сейчас провяжу еще ряд, и тогда тоже набью ботиночек. А пока продолжаем с вами вязать дальше. Следующий ряд мы провязываем 6 столбиков. Так, первый, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Дальше мы провязываем с вами 4 убавки подряд, также за передние стенки. Первая убавка, вторая, третья,
и 4. И довязываем ряд до конца столбиками без накида. 6 столбиков должно у вас остаться. 2, 3, 4, 5 и 6. В итоге в этом ряду у нас с вами получается 16 столбиков без накида. Сейчас набивайте обязательно туфельку, потому что потом будет неудобно это сделать. И следующие 9 рядов, начиная с 16 по 24, мы провязываем без изменений 16 столбиков без накида. То есть ничего здесь сложного нет, поэтому провяжите эти 9 рядов самостоятельно. 9 рядов по 16 столбиков. Предварительно набейте туфельку. Прежде чем начать вязать, я все-таки решила вам показать. Вот я набила, видите, за счет стельки у нас вот здесь получается плоская подошва. Так что лучше ее использовать. Все, провязываем дальше 9 рядов по 16 столбиков. Вот я провязала 9 рядов. Такая ножка уже получается. Вот в 9 ряду последнюю петлю я не довязала. И сейчас будет смена нити на шортики. То есть берете нитку того цвета, которую вы выбрали. У меня это сегодня не белая, но такая немножко кремовая, практически белая. Здесь смену нити я буду делать простым обычным способом, потому что шортики будут обвязываться и будет незаметно. Все, сделала смену нити. Далее автор рекомендует провязывать за задние стенки петли. Сейчас я вам все объясню сначала, а потом будем вязать. И провязываем за задние стенки петли по схеме. И потом, когда довяжем шортину, так выразимся, брючину, шортину, нужно делать обвязку. Поэтому, но если вы будете делать обвязку сразу после вот того, как провяжете первый ряд, то у вас вот передняя часть петли, которая останется, да, как бы вы ни старались, ее будет все равно у вас видно. Потому что вы будете цеплять за нее, провязывать столбики. И все равно ее где-то, как маленькие стежочки, будет видно. Поэтому да простит меня автор, я переделала по-своему немножко. Здесь первый этот ряд после смены нити я буду провязывать за обе стенки петли. И буду провязывать, как рекомендует автор. То есть 7 столбиков прибавка 2 раза. Но вяжу я за обе стенки петли, заодно ввязываю ниточки. Так, второй столбик. Третий столбик. Четвертый столбик. Пятый. Все, я думаю, ниточки ввязались. Шестой. Седьмой. И делаем прибавку. Здесь все равно это будет не видно, когда мы оборочку с вами обвяжем, поэтому я вяжу за обе стенки. Так, еще раз провязываем 7 столбиков, прибавка.
Провязали этот ряд. Вот сейчас я последнюю прибавочку провязываю. Вот. А уже дальше я буду вязать за заднюю стенку петли. Я добавила один ряд. Здесь у нас с вами в этом ряду должно 18 столбиков получиться после прибавок. Поэтому 18 столбиков без изменений за заднюю стенку петли я делаю ряд. И уже при обвязке вот за переднюю стенку как раз этого ряда мы будем делать обвязку. И ниточка у нас с вами будет одного цвета. И поэтому никаких стежочков заметно не будет. Если не верите, то можете проверить, сделав первый ряд за заднюю стенку петли и потом делать обвязку. И посмотрите. Но я вам даю все равно гарантию, что где-то у вас все равно будет очень заметно. Так, довязывайте этот ряд до конца. За заднюю стенку петли провязываем 18 столбиков. Провязали этот ряд и теперь провязываем 2 столбика прибавка 6 раз. Первый столбик, второй столбик и прибавка. И так провяжите еще 5 раз. Все, довязали этот ряд. На этом мы делаем с вами соединительный столбик. Длинную ниточку оставлять не нужно. Все. Вот что у нас с вами получилось. Теперь мы будем делать с вами как раз-таки обвязку. Я располагаю к себе ботиночком. Можно расположить к себе так. Но здесь у меня плюшевая пряжа, не очень заметна и не принципиально. Поэтому я расположу ножку так. И теперь нахожу вот как раз переднюю стенку петли. Начинаем делать обвязку. Вытягиваю нить под петельку, делаю петельку. И в этот же, как назвать, сюда же, скажем так, я провязываю столбик без накида. То есть закрепили. Дальше под следующую перемычку, которая у нас с вами есть, мы будем провязывать, делаем накид и провязываем полустолбик с накидом. Дальше мы провязываем столбик с накидом, делаем накид, вытягиваем нить, провязываем накид и провязываем петлю. Это мы делаем все в одну и ту же полупетлю. Так, провязываем еще столбик с накидом и провязываем еще полустолбик с накидом. Вот, получается у нас с вами вот такой небольшой веерочек. Под следующую стенку полупетля получается у нас, мы провязываем обычный столбик без накида. И так мы чередуем вокруг всей ножки. То есть повторим еще раз. Делаем полустолбик. Для тех, кто не знает, делаем накид, вводим крючок под полупетлю, вытягиваем петельку и все 3 петельки мы провязываем вместе. Это у нас полустолбик. Дальше мы провязываем столбик с накидом сюда же. Вытянули петлю, провязали накид и провязали уже здесь петлю. Потом делаем снова столбик с накидом, провязываем.
И провязываем сюда же еще полустолбик с накидом. Вот снова у нас с вами получился вот такой веерок. В следующую мы провязываем столбик без накида. И так повторяем теперь до конца ряда. Еще раз полустолбик с накидом. Сюда же столбик с накидом. Еще один столбик с накидом. И снова полустолбик с накидом. Провязали. И в следующую мы провязываем столбик без накида. Все. И дальше мы повторяем так. То есть сейчас провязывайте полустолбик, столбик с накидом, полустолбик. В следующую столбик без накида. Вот так, как цветочек получается. Провяжите так до конца. В итоге у вас должно получиться, так как у нас было 18 петель, 9 лепестков. Все, вот я довязала. Ниточку я обрезала, сделала соединительный столбик в конце, ниточку обрезала. Теперь обе эти ниточки я вытяну вовнутрь ноги. Так, не хочет почему-то она здесь у меня. Вот. Эту ниточку и начальную ниточку. Все, завяжу здесь узелок. Ну, еще один. Вот ножка теперь готова. Видите, и не видно перехода цвета. Оборочка с нами, оборочка у нас с вами готова. Все, теперь набиваем ножку. Ну, пока не обязательно до конца, но самую нижнюю часть лучше набить. И будем продолжать с вами вязать дальше. При набивании вот я старалась, чтобы вот здесь у меня большой выпуклости не было. Видите, я сюда много не набивала. Небольшой подъемчик есть, как у обычной ноги, у человеческой, но не сильно большой. Так, все, ладно. Поднабили ножку. Дальше уже потом еще в процессе набьем. Что нам осталось с вами сделать? Осталось нам сделать с вами перемычку на туфельках. Сделать ее несложно. Мы набираем с вами цепочку из воздушных петель. По схеме там 14 воздушных петель. Но вы все равно примеряйте на туфельку, которую вы связали. Может быть, у всех все по-разному. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. У меня вот выходило на этой туфельке 13 петель. Я обязательно примеряю. Начинала я примерять от окантовки, которую мы провязывали. Вот мне 13 вполне достаточно. Но так как я делала пуговичку, я сделала еще такую в виде петельки. Видите? То есть у меня здесь можно расстегнуть. Поэтому я 4 петли делаю на вот эту застежку.
В зависимости от того, какими нитками вы вяжете, то уже украшайте туфельку. Вот я вам сейчас покажу на маленькой. Здесь я у нее украсила просто бусинки, да, и просто пришила. И вот с двух сторон я сделала бусинки такие для красоты. То есть это как можете бантики сделать. То есть как ваша фантазия вам позволит. То есть я делаю вот так. Я набираю еще, здесь на всякий случай держу пальчик. 1, 2, 3, 4. И я эти 4 петли оставляю на застежку. И начинаем провязывать второй ряд столбики без накида. Первый, второй. Ну и так до конца ряда. Сколько у вас вышло петелек, такую застежечку для туфельки вы и вяжете. Так, ну я довяжу ряд до конца, чтобы ваше время не занимать. И уже тогда вернусь к вам. Вот я провязала, связала ее, застежечку. И теперь буду ее присоединять. Ну, проще ее, конечно, пришить. Но я так, чтобы было ровно, ставлю вторую ножку, чтобы было одинаково. Я покажу, как у плюшевых туфелек я это сделала. Значит, вот где-то вот так у меня это должно быть. Угу. Сейчас сделала бы на одну сторону. И были бы у меня пуговицы в одну сторону. Поэтому будьте внимательны. Видите? Чуть не перепутала. Нужно мне это сделать с другой стороны. Чтобы была левая и правая нога. Так оно, если вы не делаете с одной стороны пуговички, то это без разницы. Так, я просто, вот у меня остались ниточки. Я продеваю через окантовку одну ниточку и в соседнюю петельку продеваю так, вторую ниточку. Вот, видите? Продела, подтянула. И теперь я их вытяну вот здесь наизнанку. То есть зацепила их за петельки, а теперь в обратную сторону. Здесь ничего не заметно, но это на плюшевых нитках. На тоненьких нитках лучше пришивайте. И завяжу узелок. Видите, даже узелок ушел, и его не видно. Все. И теперь сейчас с помощью крючка просто спрячу эти ниточки вовнутрь. Опять же, я показываю, как я это делала. Вы выбираете совершенно любой свой способ, удобный для вас. Удобно вам пришивать, пришейте. Так, это мы сейчас все заправим. Это не страшно. Все. Вот хлястик у нас готов. И таким же способом я сейчас присоединю пуговичку. Не буду занимать ваше время, покажу после того, как приделаю. Все, вот я приделала пуговичку. У меня 2 ножки готовы. Свяжите тоже 2 ножки и продолжаем вязать дальше. Я начинаю вязать сзади. Для этого нам нужно найти с вами середину обеих ног. Ну вот складываем пополам. Можно скрепить маркером для удобства, пометить.
То есть у меня это вот тут петля. И еще здесь. И вот она у меня здесь, петелька. Сейчас я сразу вставлю сюда крючок. Вот. И теперь крючок в середину второй ножки. И продолжаем вязать цветом, который мы вязали штанишки. Трусики, штанишки. Ну и дальше мы соединяем ножки, вытягиваем через обе ноги. Мы вытягиваем петельку. Так. Через две сразу не хочет. Попробуем по одной. Вот. Соединили две ножки. Делаем петлю. Подтянули все это потуже. И ставим сюда с вами маркер. Это у нас будет считаться за первый столбик. Эту ниточку будем ввязывать. И далее у нас с вами на каждой ножке получилось по 24 столбика. Нам нужно провязать ряд 48 столбиков. То есть сейчас мы по кругу обвязываем обе ножки. И обязательно считаем. Должно быть 48. Так, вот это у нас будет считаться как первая, вторая, третья, четвертая у меня. Весь ряд я показывать не буду. Сейчас обвяжу одну ножку, шестая, и вернусь к вам. Вот я обвязала одну ногу и как раз пришла к этому месту, где мы начинали. И для того, чтобы здесь не образовалось потом у нас отверстие, я провяжу здесь в эту же петлю еще один столбик. Вы можете так не делать, но я провяжу, чтобы не было при соединении потом неприятностей. И в эту же ногу я тоже в эту же петлю провяжу столбик. Потом просто я сделаю убавочку через один ряд, и ничего не будет. И начинаю обвязывать вторую ногу. Все, довяжите вторую ножку тоже до конца. Все, обвязала я вторую ножку. Видите, теперь вот здесь обычно образуется отверстие, если не плотно стянуть или провязать. За счет того, что я провязала 2 петли, то здесь все плотно. Сейчас я провяжу ряд без изменений, как он есть. То есть дальше по схеме у нас с вами нужно провязать 4 ряда по 48 столбиков. Я сейчас провяжу ряд, пересчитаю все петельки, сколько у меня выходит. И доведу в третьем ряду уже, чтобы было 48. Так, давайте я еще ряд провяжу. Провязала я еще один ряд. В итоге у меня вышло 49 петель. Ну, за счет того, что у нас одна петля у двух ножек была общая. Поэтому в следующем ряду я сейчас сделаю убавочку в конце ряда и вернусь к 48 столбикам. Так, здесь получается мы с вами уже провязали 2 ряда по 48 столбиков. Нужно провязать еще 3. Но у маленькой куколки я провязывала на один ряд побольше. То есть, а иначе трусики у нее совсем получались у меня короткие. Поэтому здесь я в общем провязала 6 рядов, а не 5 рядов. Вы уже посмотрите, провяжите еще 3 ряда и посмотрите, как это будет выглядеть.
я в общем провяжу 6 рядов. То есть если у меня сейчас 2 уже провязано, я провяжу еще 4 ряда по 48 столбиков. Провязываем и встречаемся. Провязала я 6, в общем 6 рядов по 48 столбиков. Но я считаю, что все-таки 5 рядов, как по схеме, маловато. На этом наши трусики с вами готовы. Обрезаем ниточку и будем делать с вами переход цвета на цвет тела. Берем нить цвета тела и через последнюю петельку, это у меня недовязанная последняя петля, продеваем, подтягиваем все и будем эти ниточки ввязывать. И следующий ряд, получается, это у нас с вами уже 33 ряд. Мы будем провязывать за заднюю стенку петли. Этот ряд мы вяжем без изменений. 48 столбиков за заднюю стенку петли. И так до конца ряда. В каждую петельку мы провязываем столбик без накида. Обязательно ввязываем ниточки. Так, все, довязываем этот ряд до конца самостоятельно и встречаемся. Довязали. Следующие 2 ряда мы провязываем также без изменения по 48 столбиков, но за обе стенки петли. Итак, провязываем еще 2 ряда по 48 столбиков, но за всю петлю. Все, провязываем и встречаемся. Провязали 2 ряда по 48 столбиков. Вот уже какая деталь у нас с вами получается. На этом этапе лучше уже донабить ножки до верха, потому что дальше уже пойдут у нас с вами убавки и будет не совсем это удобно. Поэтому донабейте ножки и продолжаем вязать дальше. Дальше мы начинаем вязать убавки. И первый ряд, это у нас с вами пойдет 6 столбиков, убавка 6 раз. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. И провязываем убавку. В конце ряда у нас с вами получается 42 столбика. И следующие 2 ряда мы провязываем по 42 столбика. То есть довязываем этот ряд. Еще 5 раз 6 столбиков убавка. И 37-38 ряд мы провязываем по 42 столбика. Следующий ряд провязываем 5 столбиков убавка 6 раз. Первый столбик, второй, третий, четвертый, пятый и убавка. Провяжите так еще 5 раз. В конце ряда у вас получится 36 столбиков без накида. 40-41 ряды провяжите без изменения по 36 столбиков без накида. Провязали 2 ряда по 36 столбиков и уже можно набивать, начинать набивать. Я еще чуть-чуть провяжу, потому что игрушка плюшевая, отверстие довольно-таки большое. Но если вы вяжете из тоненьких ниточек, то, наверное, лучше уже начать набивать. Итак, вяжем дальше.
Дальше мы провязываем 4 столбика, убавка 6 раз. Первый столбик, второй, третий, четвертый и убавка. В итоге в конце ряда у вас должно получиться 30 столбиков. И следующие 2 ряда мы провязываем по 30 столбиков без накида. Вяжем следующий ряд. 3 столбика, убавка 6 раз. Первый столбик положу. Второй, третий и провязываем убавку. Провяжите так еще 5 раз. В конце ряда у вас получится 24 столбика, и следующие 2 ряда 46-47 мы провязываем по 24 столбика. Провязали 24 столбика, 2 ряда. Вот я немножко поднабила. Видите, вот здесь заметен переход. А если посмотреть на тапочки, то здесь он менее заметен. Но так как у нас будет куколка одета в платье, то здесь ничего страшного. Итак, провязываем следующий ряд. Следующий ряд мы провязываем с вами 2 столбика, убавка 6 раз. Первый столбик, второй и провязываем убавку. Провяжите так еще 5 раз. Провязали. Следующий ряд провязываем столбик, убавка 6 раз. Столбик и убавка. Провяжите так еще 5 раз. Довязали этот ряд. Пока она не набитая, поэтому так выглядит. Когда донабьем, то здесь будет более ровно. Вот так выглядит из плюшевых ниток тело с ногами. Значит, что дальше? Дальше по схеме нужно закрыть отверстие, и на этом туловище было бы готово. Но кто уже не первый раз вяжет со мной, знает, что я люблю менять схемы, если это возможно. И сегодня я это делаю опять. Я буду вывязывать голову из тела. Мне нравится больше, когда голова вывязывается, чем когда она пришитая. Поэтому, если вы хотите пришивать голову, то вы закрываете отверстие, добавляете наполнитель, закрываете отверстие и все. Кто будет вывязывать голову вместе со мной, значит, оставляем так. Я так говорю, потому что первая часть на этом у нас закончена. И голову, и все остальное мы уже будем вязать с вами в других частях. Кто переживает, не переживайте. У этой куколки я тоже вывязывала голову, поэтому, видите, очень даже хорошо получилось. Поэтому решайте. И до встречи в следующих частях. Кто не подписался, подписываемся, чтобы не пропустить продолжение. Всем ровных петелек. И пока-пока. До новых встреч.